Приветствую! Хочу рассказать вам об оформлении опорных столбов для навеса. Столбы очень массивные, и элементы не должны теряться на общем фоне. На участке очень много растительности, и мы поддержали общую концепцию металлом. Вся ковка выполнена из нержавеющей стали, чтобы никогда не возвращаться к вопросу покраски. А такой замечательной урной я поддержал общий вид.